Всем привет! Перед тем, как решать вопросы с замками, когда у нас дверь плохо защелкивается, конечно, хорошо было бы сразу решить вопрос с провисанием двери. На самом деле решается очень просто. Смотрим, как определить, провисает или нет. Ну вот, есть вот задняя рамка, вот это у нас передняя дверь. Вот, открыл-закрыл. И вот если я чуть-чуть ее не дозакрываю, видно, что вот эта вот линия молдинга, она ниже расположена линии, которая на задней двери. То есть дверь, она провисла чуть-чуть вниз. Даже когда я ее захлопываю, видно, что дверь приподнимается вверх. То есть она как бы заскакивает на наш замок. То есть необходимо дверь немножко приподнять. Как это сделать? Есть вариант хороший, но немножко трудоемкий. Необходимо открутить вот эти вот петли и подложить туда либо пластинку, либо шайбочку, чтобы сама дверь отошла немножко назад. Существуют вот такие регулировочные пластины для устранения провисания дверей. Они разной толщины, и при этом дверь снимать не надо. Достаточно открутить один болт, второй ослабить. И данную пластину можно вставить между дверью и петлей. Есть вариант гораздо проще, надежнее и очень-очень легкий. Вариант заключается в том, что берем гаечку, допустим, под ключ на 17, ну можно 16, особо значения не имеет. Данную гаечку оборачиваем в скотч, так, чтобы ничего не поцарапать. Вот. Получаем просто гайку скотча. Сейчас что делаем? Данную гайку кладем вертикально прямо перед упором. То есть так, чтобы она упиралась вот в этот вот болт, который крепит нашу дверь. Вот, положили. И сейчас мы будем двери закрывать потихонечку. При этом гайка будет смещаться до передней стенки. То есть она поедет и упрется вот сюда. Прикрываем аккуратно. Дверь у нас уперлась. Она до конца не закрывается. И сейчас необходимо немножко ее поджать. Как бы вот силой ее немножко придушиваем, поджимаем. Ну, конечно, без фанатизма. Вот. При этом петля, которая у нас сходится спереди, она возвращается на свое родное место. И дверь немножко вернется назад. И она поднимется. Вот сейчас я еще немножко подожму. И посмотрим, что мы получили. Гайку убираем. Смотрим. Вот. Пока еще мало. Но дверь уже стала захлопываться гораздо лучше. Вот. И линия, она уже чуть-чуть приподнялась. Но еще мало. Повторяем процесс. И так делаем до тех пор, пока вот эта вот линия при открытой двери у нас не выровняется с этой вот линией, которая на задней двери находится. Вот, в принципе, уже оно выровнялось и получилось очень даже неплохо. Дверь закрывается совсем по-другому. Поэтому, если дверь не захлопывается, конечно, нужно провести комплекс. Сначала вернуть на место дверь, чтобы она выровнялась. Как правило, такого выравнивания хватает, ну, года на 3-4. То есть мы как бы восстанавливаем вот эту вот нижнюю петлю. Вот. А потом уже выравниваем всю рамку и при необходимости лечим сам замок. Всем спасибо и удачи!